Народ, всем привет! Вот решил поделиться еще такой ситуацией, когда едешь по неровностям, машина переваливается и скрип с водительской стороны. В итоге несколько раз снимал дверную карту, все там обесшумливал, все что возможно. Ничего не помогало, наружную бархатку снимал, протер ее, все обезжирил, поставил на место. Скрипы немножко ушли, но все равно по неровностям едешь, машина переваливается, скрип все равно стоит. И в итоге виной всему была вот эта вот резинка уплотнительная. Вот тут есть такие отверстия на ней. Туда я, короче, зафигачил силикона полностью. Тут несколько этих отверстий на этой резинке. Вот такие вот они. Залил туда силикона, вайсмаски. Немножко ее еще протер здесь снаружи, и весь скрип прошел. Может, кому-то будет полезным.